Ми продовжуємо знайомити глядачів Одеського обласного телебачення з думкою Одеситів стосовно ситуації, яка склалась в Україні. І просто зараз я рада представити гостя студії Олег Бажора, голова ради організації ветеранів приморського району міста Одеси, генерал-майор у відставці. Мої вітання. Що, Шолех Іванович, сьогодні дуже важливий день для всіх українців. Сьогодні відбувається засідання Верховної Ради. І е, мені цікаво ваша думка. Е, чи підтримуєте ви саме розумне вирішення ситуації, яке полягає у компромісах та домовленостях? Я, якщо говорити, о личності, о своєму. понимании и своих взглядах на сегодняшний, на события и сегодняшний день, конечно, поддерживаю. Но я выражу, если не ошибусь, мнение 50-тысячной армии ветеранов нашей организации, а это ветераны войны, труда, военной службы, дети войны и пенсионеры других категорий. Подавляющее большинство из них, конечно, поддерживает Поддерживают потому, что ветераны, те, которые с оружием в руках воевали в годы Великой Отечественной войны, те, которые восстанавливали разрушенное хозяйство в послевоенный период, те, которые трудились на полях и заводах, по сей день не трудятся, конечно, это люди, не жаждущие каких-то острых ощущений или ожиданий каких-то событий, которые бы перевернули нынешнюю ситуацию. Конечно, они ждут спокойствия. Конечно, они ждут мудрости от руководителей. Конечно, они ждут того, что, ну, наконец-то найдут общий язык. Ведь нельзя же в собственной стране вести дело к войне. Ставший на тропу войны с нее скоро не сойдет. И это люди понимают. Ви як голова ради ветеранів, на які потреби як ви вважаєте, треба звер... потреби ветеранів, треба звернути увагу. І дійсно, якщо звертатись до влади, то які першочергово треба ці потреби вирішити на сьогоднішній день. Перше і крайне необхідне це обізпечити спокойствие нормальну життя в країні. період всього. От этого будет зависеть все остальные. Проблем, конечно, немало. Проблемы связаны с медицинским обслуживанием, лечением, ремонтом жилья, протезированием, ну и так далее, и так далее. Но сегодня люди, особенно вот фронтовики, они даже как-то сникли. У них не просто настроение, у них здоровье начинает барахлить, потому что они не могут понять этого. Что происходит, почему происходит. И они уверены, и они ждут мирного, нормального разрешения этой проблемы. Проблема не сегодняшнего дня. 22 года у нас все эти проблемы возникают. И они ждут, ну, наконец-то, если не мы, то наши дети и внуки будут жить в нормальной державе, в нормальном государстве. Вот сегодня что для них очень важно. А якою ви бачите нашу Україну у майбутньому. Ви кажете, що у нормальній державі, ось на вашу думку, якою вона повинна бути? То, що Україна повинна бути єдиною, це ні у кого не визиває сумнівів. Ні у кого. Ні у... Нормальної людини сумнівання не. Єдина, та, яка сложилась віками. Ну, вы знаете, истории не будем даваться из-за отсутствия времени. Но мы прошли такой путь, который нас сегодня убеждает. Единая. Вот тогда она и будет и мощная, и, если хотите, европейская. В конце концов, мы в центре Европы находимся. И наши ценности, ну, давайте будем прямо говорить, соизмеримы ли с ценностями европейскими. По многим показателям. Не буду сейчас перечислять, угу. что к нам пришло с Европы в, в послевоенное время. Разве у нас был такой бандитизм? Ну, был после, после войны. А сейчас? Мы жили мирно. Мы, мы жили дружно. Я даже не знал, кто со мной рядом сидит в академии по национальности. И только потом случайно узнал, что это был Чуваш. А по фамилии Яковлев. Я считал, что он русский. Поэтому независимо от национальности, независимо от вероисповедования, независимо от того, что, от искусства и что кому нравится, единое государство должно быть. Крепкое, единое государство. как вы сегодня оцениваете у одесситов? Я думаю, что настроение одесситов буду судить по настроению ветеранов. И, а настроение у ветеранов, прямо скажу, в последнее время было очень тревожное очень тревожные, беспокойные. Шли звонки, шли, это надо было, не знаю, как выдержку иметь, чтобы спокойно ответить на вопросы, когда тебе, говорят, берут за галстук и спрашивают, почему? Ну, я же объясняю, что я не могу ответить, почему, на все вопросы. Скажу только одно. Наверное, мы, все мы, начиная от президентов и заканчивая последним тружеником, Ділали щось то ні то і не все, щоб вот не, не прийти к, к ситуації, кети вот собитиям, які приїздять, угу. дійсно, як ви сказали, дуже правильно треба бути толерантними. І е, ось ця повага до інших національностей, до е, всіх людей, так, в незалежності від того, представником якої нації вони є. Це дуже сьогодні важливо, так? Так, так угу. і ще раз так. Я вам скажу, что из своего прошлого я был два года советником начальника главного политуправления армии Афганистана, ДРА тогда называлось. И я находил общий язык с командирами и политработниками армии Афганистана ДРА в плане примирения. И мы, советские офицеры и генералы, были инициаторами создания разработки политики национального примирения. А ведь это мусульмане были. Мусульмане. И мы говорили откровенно, чтобы достигнуть мира в этой стране. Так откровенно, что главный военный Мула, Мула и Мустафа. Я говорю, а как вам вращаться, Мустафа? Он говорит, на людях Мула, главный Мула. А так можно просто товарищем. Вот так, так мы понимали друг друга. Так неужели мы здесь у себя дома... Не поймем себя. Поймем. Поймем, если будем уважать, глубоко уважать друг друга. Его мнение, его позицию. Что ж, Олег Иванович, я вам дякую за то, что до нас пришли, что дали ответы на вопросы. Действительно, уважайте один одного. Это была думка одесситов. И у студии... Я, так, я хотел бы обратиться к нашим ветеранам нашего района. Уважаемые ветераны. Вы... В течение, ну, будет говорить, месяц-два пережили немало неприятных минут. Будем надеяться, что это позади. И ваша выдержка, мудрость, спокойствие, влияние на своих детей, внуков в таком, в таком плане внесет или сделает, поможет сделать то, что сегодня вроде как уже начато делаться. То есть мы находим общий язык, находим общее понимание и выходим из этой страшно критической ситуации. Мы рассчитываем на вашу помощь, на ваше понимание и активное участие в отстаивании интересов державы и народа. Що ж, Олег Іванович, дякую вам. Е, хочу нагадати, що сьогодні у нашій студії був Олег Бажора, голова ради організації ветеранів приморського району міста Одеси. А ми продовжуємо знайомити вас із думкою Одеситів стосовно ситуації в Україні. До побачення.